Оно должно было случиться, и оно случилось. Я купил себе тонкий, Slim Pizza Box корпус с блоком питания AT. Корпус не пустой, хотя и такой вариант меня бы устроил. Внутри стоит классическая доска на 386, но обо всем по порядку. Перед нами корпус от брендовой сборки примерно 94 года, в неплохом еще состоянии. Кнопка включения нажимается с заметным усилием, как на старом телевизоре. Также есть кнопка Turbo, которая правильно снижает частоту. И забытая уже кнопка Reset, ведь современные компы не зависают. Посмотрим, что внутри. Блок питания совсем скромный, на 60 Вт, но этого хватало. Особо просторным корпус не кажется, а ведь сюда еще лягут шлейфы дисков. Для спикера в днище корпуса сделано отверстие, ведь в играх 80-х и начала 90-х это был самый простой способ озвучить происходящее на экране. Ну а первое, что поражает при взгляде на саму плату, это, конечно, вот этот переключатель режимов дисплея, цветной или черно-белый. Ну, на самом деле это только для древних видеокарт, у которых нет своего видеобиоса. На нашем Realtek он есть, так что оставляем перемычку в покое. Так как шина памяти у 386SX 16-битная, а модули памяти 8-битные, как ваша Dendy, то для работы системы достаточно и двух планок, чем часто и пользовались ритейлеры при комплектации самых бюджетных систем. Мне комп достался с 4 модулями по 1 мегабайту каждый, и вынимать лишние 2 я не буду даже ради эксперимента. Вы все поймете сами и еще до установки операционной системы. Да и в любом случае, установите хоть 2 по 256 килобайт. С половиной мегабайта оперативки получите вы все равно не XT, а просто очень бесполезную трешку. Логика на материнке собрана в большой чипсет под брендом Citygate, а системный контроллер 82C206 вообще несет на себе старый логотип Samsung. Контроллер, кстати, разработан Chipson Technologies еще в 1986 году, как полностью интегрированное решение для клонов PC-AT с 286 процессором. Вы ведь еще не забыли про 16-битную шину у нашего SX. В дополнение к тому, шина адреса была урезана до 24 бит, и в результате получился процессор, полностью совместимый со старой логикой от 286-х, что удешевило такие системы. Имел ли отношение Samsung к Citygate? Возможно. К сожалению, это одна из тех компаний, которые больше ничем не знамениты. О них нет статей в интернете, их путь невозможно проследить, если вы сами там не работали. На плате когда-то была аккумуляторная батарея BIOS. Решение абсолютно дикое по нынешним меркам. А хуже всего, что аккумуляторы со временем текли и уничтожали все вокруг себя. Так умерли тысячи ретро-плат. На остальных батареи просто меняли на новые или вовсе их снимали. Предусмотрено тут и внешнее питание от обычных батареек. И если все пойдет хорошо, с ними мы тоже поковыряемся. Ведь иначе настраивать BIOS придется при каждом включении заново. Да-да, именно включении. Ведь в отличие от ATX блоков питания, выключенный AT не дает на материнку дежурного питания. Что касается самого процессора, то впервые на моем канале чип от AMD. Процессор действительно заметный исторически. Это полный клон интеловского дизайна. Но Intel не давала AMD прямого разрешения такие процессоры выпускать. В AMD же считали, что формулировка лицензионного договора такое допускает. Короче, именно из-за линейки 386-х между AMD и Intel пробежала огромная жирная кошка. Зато небогатые пекари 90-х получили бюджетный процессор, который почти не уступал младшим 486-м. Состоялся бум домашней компьютеризации. Процессор, как видите, впаян, и поменять его уже не получится. Вообще я не фанат таких решений, ведь экономия на копеечном сокете оборачивается для пользователя невозможностью апгрейда. Но в данном случае 40 МГц — это и есть предел для платформы.
если не считать экстремально редкого 50 МГц Cyrix SRX2. Ну а что касается сопроцессора, то 387 это отдельная и интересная тема, но только чисто теоретически. Редкий софт, который что-то выигрывал от его наличия, нам не интересен. А игры, где сопроцессор фактически обязателен, в любом случае не пойдут на трешки нормально. Надо сказать, что мой первый домашний компьютер был собран в конце 90-х вокруг Pentium 2 400. Таким образом, частота актуальных процессоров даже на отстающем российском рынке возросла в 10 раз за 5 лет. Минимально для запуска необходимо подключить к DIN-разъему клавиатуру. Я это буду делать через переходник на PS пополам. Аутентичные клавы тех лет, живые или мертвые свидетели офисной жизни 90-х, мне, честно говоря, не интересны. Если вы считаете, что я в этом что-то теряю, убедите меня в обратном своим самым искрометным комментарием. Что касается мультикарты, то здесь тоже немало интересного. Ведь такие контроллеры дисков и портов настраивались полностью перемычками. А BIOS оставалось только показать, какие порты включены и на каких адресах. Это кажется полной дичью, и сначала даже не верится, что такая сложная система вообще запустится после такой топорной настройки. Особенно учитывая, что разных китайских мультях были сотни, а мануалы к ним давно утрачены. Согласитесь, похоже на головоломку из классических досовских квестов. Чуть позже мы попытаемся ее пройти, не сломав ни комп, ни свою голову. В принципе, компьютер готов к запуску, но без видеокарты мы ничего не увидим на экране. И будет непонятно, зачем мы тут вообще собрались. Это же не радио, да и мы не клуб фанатов Альтаира, чтобы сидеть перед компом без монитора. Установка карты слегка осложняется елкой на 3 ИЗА-слота. Это плата за компактные размеры корпуса. Решение довольно частое. И если кто еще не понял, да, остался всего один свободный слот. При запуске загорается лампочка питания, а процессор греется примерно до 40 градусов. Переходим к BIOS. Не замечаете ничего необычного? На этом экране сразу два BIOS. Кусочек сверху съедает видеобиос Realtek, причем анимированный и цветной, а ниже уже BIOS самой материнки. Дата прошивки 6 июня 1992 года. Флешка всего на 64 килобайта. Но, как ни странно, внутри все вполне прилично и типично. И если вам приходилось настраивать систему 97-98 года, то и здесь вы не потеряетесь. А вот и причина хорошего аппетита на оперативку у старых систем. Многочисленные теневые сектора, когда для системного BIOS, видеобиоса или адресации различных контроллеров выделяются области в оперативной памяти. Ведь она заметно быстрее, а запросов к BIOS здесь будет много. В результате здесь можно потерять 256 килобайт оперативки еще до запуска каких-либо операционных систем. Еще интересный момент. Полноценная утилита для работы с жесткими дисками, включая автоопределение и даже формат. Дело в том, что мультикарта с простеньким чипом от Gold Star — это в лучшем случае адаптер физического уровня, а сам контроллер — это даже не контроллер, а расширение функционала из-за шины, реализованное, разумеется, в логике чипсета. Наигравшись с доисторическим BIOS'ом, шагаем на ступеньку выше. Подключаем флоп. В отдельном видео я уже рассказывал, как и чем может помочь ретро-пекарю самый обычный дисковод для дискет. Ну а в нашем случае без него вообще никуда. Создаем загрузочную дискету и будем пытаться запускать, хотя бы DOS. К счастью, BIOS уже знает про 1,44 мегабайтные дискеты. На еще более старых компах это уже не гарантировано. Никаких неожиданностей запуск DOS не вызывает, даже если это дискета, созданная в Windows 7. Можно даже запускать небольшие игры прямо с флопа. Но обо всем по порядку. Попробуем подключить к системе жесткий диск. У нас как раз есть подходящий кандидат, тоже из 1994 года. Это тот самый хард, который я разбирал по приколу и случайно починил.
Утилита в BIOS определяет его геометрию и объем 402 мегабайта. Дальше формат с отметками о бедах и можно ставить DOS 6.22 с дискет. Как-то даже слишком просто. Командой mem посмотрим, что у нас с оперативкой, и пробежимся по играм. Тесты тоже будут. Но вы ведь уже поняли, что роликов про трешку будет несколько. Так что всему свое ретро. Скажу только, что тесты помогли мне выдавить из системы максимальную производительность. Достигается она за счет burst режима памяти и некой опции Fast Bus. И речь тут вряд ли про фильм с Киану Ривзом. Prince of Persia. 1989 года это во многом революционная игра для своего времени. Принц Пенсии, как его иногда называют, намекая на возраст игры и ее фанатов. А кстати, вы не обращали внимания на то, что принц блондин, да еще и на лицо то ли Люк Скайуокер, то ли Иван Царевич. Ничего себе Персия! Но игра, конечно, отлично проработана и реально затягивает даже сейчас. Сложность, по крайней мере, на первых уровнях вполне сбалансирована. Сложно обойти и культурный феномен принца Госплана. Не зачитать ли мне аудиокнигу прямо здесь, на канале? Жду цитат в комментариях. Dangerous Dave. Это одна из первых полноценных игр от самого Джона Ромеро, создателя Doom и Quake. Вышла на самом деле еще в 88-м на компьютер Apple II. Но то была версия с диковинным для фаната PC шестицветным режимом. А досовский порт 90-го года имеет уже полноценные 16 цветов. Игра имеет приятное управление и нарастающую сложность по уровням. Duke Nukem. Первая игра про Дюка на ПК вышла в 91 году. И это вам не контра на Денди. Лайфбар, адекватная сложность, огромные уровни. Не стать хитом она просто не могла. Игра довольно динамична и в целом не теряется на фоне другого мощного релиза 91 года. Dangerous Dive 2. Ромеро и товарищи подтянули как графику, так и левел-дизайн. По сравнению с Дюком тут больше тактики и обстоятельности. В том числе как раз из-за единственного хитпоинта героя. Зато какие тут анимированные гейм-оверы. Color Lines. Игра от российского разработчика, едва не повторившая успех Тетриса. Выйдя в 92 году, она стала офисным суперхитом. Ведь игрушка совсем не требовательна. В нее, конечно, хорошо бы играть мышкой. Но благо, создатели решили, что оставлять игру без управления с клавиатуры в 92 году неразумно. Wolf 3D. Грубо говоря, это, конечно, не 3D. Но для 92 года настоящий шок. Вид от первого лица, реалистичные враги, стены, и ваша ухмылка совсем ни к чему. Ведь большинство известных на тот момент настоящих 3D игр вообще не имели текстур, а представляли собой wireframe, то есть простейший набор геометрических фигур без заливки. При этом игра идет и на 286-х, ну а на быстрой трешке плавно, комфортно и со звуком из системного спикера. Да, полноценный звук — это еще одна фишка, которой в моей системе пока не хватает. Duke Nukem 2. Выглядит тоже неплохо, но после Вольфа как-то скучно, да? Нет, ничуть. На экране происходит столько всего, что заскучать вам уж точно не дадут. А главное здесь обилие черного юмора, приколов и общая мультяшность произведения, чем оно ярко отличается от вышедшего в том же 93-м году Doom. Управление приятное, у Дюка куча хитпоинтов и патронов для бэдгаев. Space Hog. Если игра написана под DOS, это еще не значит, что она нормально пойдет на любом ведре. Уже известный моим телерадиослушателям скроллер лишний раз это подтверждает. С максимальными настройками вам достанется не более 3-4 FPS, а с низкими настройками вам достанется просто скучный скроллер без бэкграунда и эффектов. И особо быстрее бегать он не будет. И все же занятно, что игра 2000 года идет на супербюджетном компе из 94-го. Happy Land Adventures.
написал тот же Йоган Пейтс в том же 2000-м и плюс-минус на том же движке. Стоило ли ждать другого результата? Ну, конечно, нет. Это предел для нашей системы, мы его нашли. А господин Пейтс, кстати, нашел свой предел в роли сопродюсера аж целого Need for Speed в 2017 году. На сегодня хватит. Впереди квесты, стратегии и другие игры, в которых уже будет скучно без мышки и нормального звука. Неплохо бы и поднять удобство работы с этой системой. Посмотреть на файловые менеджеры, а может быть и на раннюю винду. Если вы хотели спросить, где же Doom, то Doom здесь. Я тоже надеялся его лишний раз посмотреть, но он требует 3,7 мегабайта свободной оперативки. А вы ведь помните, что у нас всего 4, часть из которых ушла на теневые сектора BIOS. Да и Command.com, конечно, не в воздухе висит. И в общем получается, что потенциал системы хоть и раскрыт, с ней еще много чего хочется сделать. Что из этого у меня получится, смотрите в следующей серии. Все, до встречи!